Добрый день всем. Вот едем в деревню. Посмотрите, что люди делают. Люди, что вы делаете? И вот там рядом деревни не доехали. Тоже все сожжено. Приезжали пожарные. Соседка мне сказала по даче. Трещал шифер. Деревня отсюда наши 4 километра. В нашей деревне было невозможно дышать. Когда начнут за это наказывать? Когда начнут сажать за это? Ох. Вот еще проехали с полкилометра. Может, с километра. Посмотрите. Выжженное поле. И вот там ходит аист. Вдалеке. Бедолага. Ходит аист. Ужас какой. Что с народом делается? А вот там наша деревня. Нас спасла дорога, что нас не сожгли.